Поставил музыку, всю штатную снял, поставил усилитель на колонке, сабвуфер с усилителем. Вот, ездил, ничего не предвещало беды, и тут такая ситуация сложилась, то что свист в колонках. Пока что не разобрался в этом, времени нету. Вот, ну выглядит он как-то так. Сейчас. Не знаю, наверное, не был слышно его, но заводится как какой-то, я не знаю, лаборжини, что ли, там, со свистом. Она замутила шоу, захватила зал. Я ее давно запатентовал. Руки потеряли контроль. Мои руки потеряли контроль. Вот и причина. Получается то, что сейчас вот звука нету, хотя свист включается, появляется при включении фар. Включаешь фары, там габариты, ближний свет, дальний, и этот свист появляется. Если вытаскиваем провод, получается это. У меня тут такие скрутки качественные. Там все запаяно, все такое, но вот если вставлять, получается задняя левая колонка. Если мы ее вставляем, то звук появляется, свист этот. Свист пошел. Не знаю, слышно на этой нет, но свист есть. Вот, свист есть. Включили фары, получается. И свист пошел. Сейчас разберем магнитолу, посмотрим, что там, может, где этот провод лежит рядом с каким-нибудь другим, который передает у него блуждающий ток. Магнитола снимается легко. Все на заклепочках, все выдергивается. Все удобно. Вот тут у меня такие скруточки шикарные. Наверное, проблема в этом. Сейчас посмотрим, проверим. Получается, заизолировал этот провод получше, то есть посмотрел, окислений никаких нету, контакт там хороший, там единственное место, которое не запаяно. То есть крутка там хорошая, надежная. Вот, и как вы видите, провода колхозные, как говорят мистери, это не брендовые, какие-то там есть дорогие обычные провода. И все работает, никакого свиста, ничего нету.
Вот, и хочу сказать, не тратьте большие деньги на эти брендовые провода, так как Мистери они тоже тянут хорошо. То есть я ездил на машине достаточно долго, я не знаю уже сколько, года 2, наверное, никаких вот дефектов ничего не было, ни шумов, ни свистов, ничего. Вот сегодня, точнее, когда вчера появился, точнее, вчера заметил этот шум, свист, и сегодня в 7 утра получается, или сколько сейчас там время, ладно, в 9 утра, уже все устранил. Никаких проблем, заняло это минут 20, наверное, не больше. То есть, ну, конечно, детально не показал, как я снимал эту магнитолу, там все это, ну, там никаких этих особо усилий нету. Вот. Как-то так.